Готовы ли мы платить за собственное ограбление? Мы продолжаем серию видеопубликаций о нашей компании «Банкомат Обменник Банк», чтобы рассказать о том, что происходит в финансовой сфере страны. В прошлый раз мы говорили о ситуации с покупкой-продажей валюты в Беларуси, о риске введения валютных ограничений со стороны режима Лукашенко в связи с региональным кризисом, возможной агрессией, плачевным состоянием экономики и о том, как в этих условиях действовать нам, белорусам. Рекомендуем посмотреть наш первый ролик по ссылке, которая размещена в описании. Напомним ключевые моменты видеопубликации. Первое. Ситуация на внутреннем валютном рынке из-за недоверия белорусов режиму и его банковской системе фактически откатилась в 90-е. Чтобы защититься от белорусов, которые спасают от режима свои сбережения и переводят их в валюту, режим Лукашенко принял закон, позволяющий вводить полный запрет на валютные операции сроком на год. Второе. Понимая, что введение такого запрета может произойти в любой момент, особенно в условиях военной истерии Лукашенко, мы должны максимально защитить свои интересы. Это значит, при каждой удобной возможности переводить рубли в валюту и стараться не сдавать ее впоследствии. Так мы не только сохраним свои сбережения, но и постараемся не оставить Лукашенко ни цента на его преступления и милитаризацию Беларуси. Сегодня мы поговорим о банке, одном из трех ключевых слагаемых нашей формулы экономического сопротивления. Расскажем о новых признаках подготовки большого ограбления белорусов режимом Лукашенко и о том, как этому противодействовать. Еще в прошлом месяце стало известно о постановлении Совета министров и Нацбанка номер 30/1 от 18 января. Согласно ему, в 2022 году Банк развития выпустит облигации на рекордную сумму в 2 миллиарда 600 миллионов рублей или $1 миллиард. Эти облигации Банк развития обменяет на живые деньги, то бишь средства республиканского бюджета, государственных банков и Национального банка. Кстати, в прошлом видео мы говорили о том, что Нацбанк в прошлом году купил $1 миллиард 300 миллионов США. Их он и отдаст Банку развития взамен на бумаги. Зачем Банку развития такие деньги? Официально для последующего льготного кредитования госпрограмм и поручений Лукашенко, а также финансовую поддержку экспорта. Но это лишь слова. Если перевести их на язык белорусской экономической реальности, то огромные живые деньги, которые Банк развития получит в обмен на свои пустые мусорные облигации, бумажки, будут просто спущены в черную дыру убыточных госпроектов. И разворованы по пути. Чем же обеспечены эти облигации? Да ничем, кроме якобы гарантии так называемого правительства. Вот вы доверяете правительству Головченко? А вы даже фамилию Головченко не слышали? Я расскажу, это сегодня премьер-министр. Так вот, этому правительству я не доверяю, а вы? На самом деле эти облигации обеспечены нашими деньгами. Деньгами, которые лежат на наших банковских счетах. И особенно вкладах. И тут начинается самое интересное. Ведь гарантии на возврат вкладов нас лишили еще в октябре прошлого года. Средства агентства по гарантированному возмещению банковских вкладов, то есть деньги, которые раньше, скажем так, страховали наши вклады, было разрешено превращать в облигации. Да, того самого Банка развития, который планирует выпустить эти пустые бумаги. То есть режим, грубо говоря, принимает у белорусов вклады, по сути берет у нас в долг. Эти деньги какое-то время работают на него, но потом приходит время долг возвращать. А возвращать уже нечего. Все деньги прогуляли. Остались только пустые бумажки, те самые облигации Банка развития. Как вам такая схема? И это при том, что Минфин Беларуси и Банк развития находятся в секторальном списке санкций США. А значит, в случае продажи облигаций Банка развития тому же Нацбанку и любому банку Беларуси, те сразу попадают под прицел вторичных санкций Соединенных Штатов Америки. Так что, режим не понимает этих рисков? А если понимает, то почему все равно запускает в работу свою схему с облигациями? Ответ простой. Потому что в Беларуси пока еще есть вкладчики.
и держателей счетов, которых можно банально обмануть или просто ограбить. И тем более цинично теперь звучит заявление так называемого главы Нацбанка Беларуси Калаура о том, что ситуация на депозитном рынке спокойная, а вопрос обеспечения положительных процентных ставок по депозитам является, цитата, принципиальным для Нацбанка и банковского сообщества. Да, в прошлом году ставка по срочным депозитам, например, в белорусских рублях действительно доходила до 16,7%. Это хорошая доходность в реальном выражении. И те, кто особенно сберегал на сроки больше года, они получили замечательный доход и могут, собственно говоря, быть удовлетворены тем, что они выбрали именно сбережения в национальной валюте. В реальности же такая высокая ставка – это внутренний ориентир Нацбанка, которому должна соответствовать ставка рефинансирования. А она, в свою очередь, отражает реальный, а не нарисованный уровень инфляции. Даже по официальным данным, инфляция по итогам прошлого года составила 9,97%, что в 2 раза превысило прогнозы. Но на самом деле уровень инфляции в прошлом году был гораздо выше и примерно был равен тем самым 16,7% ставки по депозитам, о которых нам говорит Калаур. Я думаю, каждый из нас ходит в магазин и может подтвердить эту цифру. Зачем эти махинации с цифрами? Ну, например, чтобы завлечь наивных вкладчиков в банки и обеспечить мусорные облигации банка развитие за их счет. А в это время реальная инфляция попросту съедает всю хваленую доходность по вкладам. То есть мало того, что вкладчики ничего не зарабатывают, они еще и рискуют оказаться в ловушке и лишиться самих вкладов. Это важно понимать. Сегодня вся надежда режима в первую очередь на наши деньги. Особенно в условиях, когда внешнее кредитование практически прекратилось. И завлекая белорусов в банки своими искусственно завышенными процентами, режим Лукашенко банально создает себе кормовую базу для момента, когда его мыльный пузырь облигаций лопнет. И платить за это придется нам с вами. И поэтому мы можем повторить вопрос. Мы готовы платить режиму за собственное ограбление? Готовы оплачивать его преступления против нас же самих? Готовы платить за 2 миллиона винтовок, которые хочет произвести Лукашенко? Думаю, что нет. Тогда что делать? Совет только один. Всем, кто по каким-то причинам все еще держит сбережения в белорусских банках и не хочет их лишиться, стоит любыми способами оттуда все свои деньги забрать. По многим признакам 2022 год может стать годом большого ограбления белорусов, о котором мы говорили ранее. Сегодня же среди факторов риска есть и реальная угроза втягивания нашей страны в военный конфликт. А при таком развитии событий судьба счетов и вкладов белорусов тем более очевидна. Поэтому повторим еще раз. Первое. Не даем ни цента на режим Лукашенко. Сбережения держим только в твердой валюте и не в белорусских банках. Покупаем валюту при каждой удобной возможности и стараемся не сдавать ее впоследствии, насколько это возможно. На жизнь стараемся по возможности тратить только рубли. Второе. Обналичиваем счета и закрываем все вклады, если они у вас есть. Находясь в белорусских банках, наши средства работают не на нас, а только на режим. И в любой момент они могут быть просто украдены. Не дадим себя обмануть. И обязательно давайте делиться информацией с людьми старшего поколения, которые не понаслышке знают, что значит в один момент потерять все свои сбережения из-за лжи государства.